Донецка. Для нас все украинцы это украинцы. А, и мы выступаем за соборную Украину. То есть на самом деле Украина должна быть сильной, крепкой и единой. ее не должны разди... разделять вопросы языка, а, веры с победами или национальности. Ну, кстати, <parler> вот вы сказали, вы знаете украинский язык. Пока я понимаю, ваш вообще-то родной язык русский. Нет, родной, безусловно, русский, потому что я родился в Москве, жил большую часть жизни в Москве украинский язык у меня выучен, безусловно. И мне говорить о нем чуть сложнее, чем на русском, языке, который является моим родным А вот э, я так понимаю, это еще один миф, что э, вот вы, собственно, об этом сказали, там, э, который опять же навязывается. Дикие какие-то галичане, там, бандеровцы, бендеровцы, э, чуть ли не скоро спустились, вот захотят захватить, оккупировать всю Украину, в том числе и частную восточную Украину, там, где ну, уничтожить всех русскоязычных, как я понимаю, не один вы русскоязычный в правом Этот вопрос нам задают огромное число раз. На самом деле у нас где-то может быть 60 на 40 процентов, или даже 50 на 50 русскоязычных и Для нас этот вопрос вообще не является каким-то... Я не происхождение. Опять же, вот Дмитрий Яров, насколько я знаю, он вообще из Днепродзержинска. Да, совершенно верно. Он из Днепродзержинска. Я из Москвы, заместитель Ярыша, если я не То есть на самом деле... А у нас представительство есть сейчас во всех областях Украины, и, и, и а в Донецке, в Луганской, и в Донецкой, и в Луганской, и в Николаевской, в и в, а, в, а, в Харьковской, и, в... и в Крыму в том числе. И это не люди, которые приехали там из Коломы или откуда-то еще, это люди, которые жили в Донецке, в Луганске, в Харькове и в Крыму. Mm -hmm. Ну и вы, в общем-то, в Севастополе тоже. Я жил 6 лет в Севастополе, да, потому что, ну да, так вот сложилось семейная история, что я 6 лет жил в Севастополе. Mm -hmm.